Здається, гасло краще менше та краще набирає сили в незалежній Україні, адже на перше місце показників тієї чи іншої продукції виходить якість. Її цінують споживачі, над нею б'ються виробники. Для підприємств нафтопереробної промисловості прийшов час боротися за атестат акредитації, який засвідчить, що продукція відповідає діючим на Україні нормативним документам з показників безпеки. Про отримання сертифікату продукції на відкритому акціонерному товаристві «Ковельнафтопродукт» турбується вже тепер, закуповуючи відповідні пристрої. Леонтію Михайловичу. Чим ви керувалися, коли придбали такий прилад, як Октаномір? Ну, бували випадки такі, що в Волинську область поступали нафтопродукти і ми не могли визначити їх якості, в тому числі і держнагляд не мав можливості визначити. Ну і настав. Час, коли це потрібно було робити, причому є закон про захист прав споживачів. І ми думали, як його придбати такий прибор, як октаномір. Це октаномір прилад, який визначає октанове число бензину. От, крім того, в лабораторії є ще інші прилади, що можуть визначити фракційний склад бензину, тобто визначити повністю якісний бензин чи неякісний, чи це приходить навіть і не бензин, а щось інше. От і ми е, знайшли таку можливість зв'язатися з київською фірмою Радіо Плюс. Вони нам виготовили цей прибор. Він пройшов атестацію в держстандарті. От ми зараз його маємо. До недавнього часу на Волині не було такого пристрою, як «Октаномір». І то можливо багато хто з споживачів навіть не знає для чого він потрібен і як він може захистити їхні права. Що ви могли їм сказати? Ну, були випадки раніше, що ми отримували бензин, ну, казали, що це бензин. Але коли люди заправляли свій транспорт цим бензином, і були випадки скарг на нього. Ну, це ми отримували ми бензин не в наш адрес, він приходив, а інші фірми нам вигружали на зберігання. От, ну, багато двигунів вийшло із ладу. От, і Після того я ж говорю, що нам потрібно було це зробити. І зараз ми маємо можливість не возити кудись там далеко. а Ця установка була тільки в Другобичі, на заводі і у Львові. От це відібрати, пробуй туди завести якісь кошти. Потрібно було платити. А тепер в Волинській області ми можемо визначити тут на місці. Яке значення для діяльності відкритого акціонерного товариства Нафтопродукт має встановлення цього приладу? Ну, це мені кажеться, що і фінансово ми будемо підтримані, тому що для того, щоб зробити такий аналіз, нами ну витрачаються певні кошти, їх так чи інакше потрібно було б, як кажуть, поповнити. От, а тому для проведення цього аналізу потрібно буде кожному споживачу, який отримує нафтопродукт, привезти сюди проби, чи ми самі будемо відбирати, зробимо аналіз, і за цей аналіз потрібно буде певну суму платити. Существующие моторні установки для определения определенного числа зараз имеют большие габариты, э сложность в эксплуатации требует потоку специалистов. І з ціллю вирішити цю проблему, значить, научно-технічний научно-технічний центр плюс радіо Разработал октономер АК1. Он отличается в этот прибор прежде всего тем, что малые габариты, очень прост в эксплуатации, требуют самой минимальной подготовки лаборанта и достаточно качественно определяет октановое число. Он определяет как по моторному методу, так и по исследовательскому. Октономер АК1 может располагаться в любых лабораторных помещениях. Значит, при в температуре воздуха плюс 10, плюс 40 градусов, значит, влажность воздуха 80 град, не, выше 80 процентов, измеряет октановые числа от 56 единиц до 102 единиц. Погрешность измерения, значит, абсолютная погрешность измерения не выше 0,5 октан, октанового числа, единиц октанового числа. Как я сказал, октаномер АК-1 имеет очень малые габариты, и включает в себя четыре блока. Это пневмоблок, блок отображения информации, блок управления и аналитический блок. Аналитический блок включает в себя реактор, в котором происходит холодное пламенное окисление углеводородов. Значит, для определения октанового числа бензинов используется контрольное топливо. Будем говорить, это метод заменяет тот же самый метод определения на моторной установке, но в меньших габаритах. Происходит при помощи контрольных топлив, происходит калибровка прибора в начале рабочего дня и потом измеряется октановое число бензина. На одно определение октанового числа бензина уходит порядка от 4 до 6 минут. Итак, в этом случае мы за рабочий день можно произвести порядка 80 анализов октанового числа бензина. Значит, для работы, нормальной работы прибора требуется составлять контрольные пробы, которые составляются в лабораторных условиях, и после этого можно приступать к измерениям. И в заключение я хотел сказать, что если вы знаете стоимость моторной установки для определения октанового числа, то наша э, наш прибор стоит намного дешевле, и по сравнению с мировыми ценами он стоит на несколько порядков ниже. Нина Алексеевна, какое значение для открытого акционерного товариства тот продукт имеет такой прилад, как октаномер? Ну, хочу сказать, что это очень хороший прибор, который позволит определить качество бензина, качество масел, других смазочных материалов. То есть он обеспечит достоверность данных паспорта и обеспечит, защитит потребителя от некачественного сырья, продукта. Дело в том, что это приобретение этой установки связано и с сертификацией продукции. Декретом Кабинета министров в 1993 году предусмотрена сертификация продукции. И вот сертификация нефтепродуктов в качестве бензина и масел вводится с 1 января 1997 -го года. Лаборатория COVID-нафтопродукт начала подготовку к аккредитации своей лаборатории еще в прошлом году. И все документы были подготовлены. Комиссия могла работать в мае этого года, но из-за отсутствия этой установки, из-за того, что мы не могли, лаборатория не могла в полном объеме определить все пакмативных документов, а в частности октановое число, комиссия значит, свою работу передвинула вот на сегодняшний период. И сегодня нам, значит, работа комиссии... Проводится работа комиссии по аккредитации лаборатории, а это даст право значит, Ковельской, Ковельской, лаборатории проводить сертификационные испытания. И нам, как органу сертификации нефтепродуктов Волынскому ЦСМ, единственным в этом области, даст возможность выдавать сертификаты соответствия, сертификаты безопасности на эту продукцию. Про что свидетельствуют первые результаты выпробования такого приладу, как октановый мир на ковальной автопродукте? Ну, это говорит о том, что за промежуток каких-то 10-15 минут мы можем определить марку бензина. То ли это бензин 76, то ли это бензин 93. То есть нужно небольшое количество бензина, совсем минимальная доза, и небольшое, небольшое количество времени, чтобы определить, установить марку бензина. Это очень важно не только для Ковеля, но и для нашей области. То есть я уже повторяю, что это защитит нашего потребителя, Например, если он покупает на заправке бензин 93, а на самом деле это бензин 76 или того меньше. На скольких подобных предприятиях в Волыни еще установлено такой прилад? Ну, на сегодня у нас только единственная значит, вот эта организация Ковель нефтепродукт, но ну, занимается еще и Луцкая нефтебаза. Но ну, пока, пока только занимается.